по пути в скейт-парк. Месяца три не катался в скейт-парке, вот наконец я в нем очутился. В данном случае это парк Сакурага Икекоин скейт-парк. Префектура Таяма. Весь из металлических фигур. Куча мелких, ну, длинных рейлов. Так, по фану по ним покатать. Ну, фигуры тут так себе. Некоторые. Сразу видно, что строили их давно. И толком не знали, что такое правильная геометрия. Грань-боксы, трамплинчики, фан-боксы, рейлы, рампы. Одна гигантская, вообще непривычно. Обычно такого формата. Пирамидка. Фигур хватает. Ну, кроме некоторых форм, не очень. Печально, что асфальт тут весьма грубый. Неприятно катать. Скорость сильно гасится на нем. Ну так, вроде более-менее. Пойду прикатываться. Сложно, когда толком не катал несколько месяцев. Или не катал вовсе. Так, это моя дека. Юнион, как обычно. Маленькие питатели скейт-парка. Такая живность тут водится. Прямо на квотере. И весело. Такая труба кривая. Царь рейл собран. Ходов на него не хватит. Доска быстрее затормозится. В теории можно собрать в 3 раза длиннее. Там еще несколько труб. Их можно пристыковать.
вечерело, чтобы более-менее накатался. Правда, по правде ничего толком не уходит. 3 месяца перерыв дают себе знать. Так вот эта секция мне так и не покорилась. Слишком мелкая. Едешь, чуток наклонишься, горизонт потеряешь и все. Цепляешь. Хотя на обычном реле бы слайд продолжился, но не тут. О. Учебная секция. Какая-то труба прикольная. Их раз, два, три, четыре, пять, и там шесть. И все их можно соединить в одну супер длинную. Тут так-то она примерно. Это же 4-5. Трюк пропустил. Ждем-с. Повторение. Что-то крайне устал, накатался. В рампе тоже ничего не уходит. Ходит всякая фигня. Короче, надо раскатываться и прикатываться. Вердикт таков. Ну и колес тут побольше. Сам скейт-парк располагается вот в таком красивом месте. Озеро в предгорье. На этой красивой ноте, по-моему, можно заканчивать. Сегодня накатался. В плане, что устал. Так бы еще покатался, но ноги уже того. Они до приезда были того. Ватные. Хотели ничего делать. Вообще, тем более. И камера сегодня прям знатно наполучала. Работала свою экшен-составляющую на полную.